Привет, дорогие студенты и преподаватели! Ну а также все желающие выучать английскую мову. Меня зовут Настя. А я Вика. Мы выкладачи Green Forest, которые видели много студентов и знают, что им на самом потрібно. Сегодня мы хотим рассказать о нашем новом проекте, который называется Vital Grammar Notes. И это не просто блокноты и не просто таблички, а блокноты с грамматичными табличками. И таблички там незвичайні, потому что в них вмещено очень много информации в ручном формате. Они вмещают все важные грамматические правила в скороченому выгляде. Что такого интересного есть в этих таблицах? Мы с Викой решили найти, объединить все возможные грамматические правила и конструкции и поместить их в маленькие, лаконичные, интересные, но при этом содержательные таблички. В них есть правила, а также наши примеры, которые мы придумывали сами. Для кого они? Они для, конечно же, наших студентов Квинфореста и для всех, кто хочет изучать английский. И поделены эти блокноты на три уровня, то есть будет три блокнота. Один из них это um, «Fundamental». Medium и премиум, но они тоже не простые. А, так блокнот, вы можете использовать его на два уровня. первый на Elementary и Intermediate, второй на Intermediate и Upper Intermediate, а третий на Advanced. Чем они отличаются от обычных табличек в книгах или где-то еще? По-перше, в них вкладено дуже багато роботи та любові. Не тільки нашої роботи, а й всієї команди Green Forest. Дизайнери не доспали ночей, аби зробити їх привабливими. Ми працювали, аби зробити їх якомога короткими та лаконічними. Ну і звісно ж, коли їх можна буде приобрести. А уже в парі так одразу після різдвяних свят біжіть та купуйте і радуйте себе протягом наступних семестрів. Купить можно будет, конечно же, в нашем онлайн-магазине Gifty.in.ua и также приобрести можно в любом офисе Green Forest. Если вы будете следовать за обновлениями, то вы точно не пропустите их появу. Следите за обновлениями в наших социальных сетях, в ВКонтакте, Фейсбуке, Green Forest и Gifty. Так что заходите на наши веб-сайты. И научайтесь творить. Мы желаем вам успехов. Надеемся, наши блокноты Vital, Grammar, Notes будут вам полезны. Спасибо большое за внимание. Бажаем вам всего наикращего.